Доброй славянской традиции. Ломайте по песочку каравая. А ну-ка, смелей. Ломайте. ломайте. Вы Где поддержка? Где поддержка? А теперь щедро-щедро. От души посолили. Соли не жалеем. Себе, себе соли. Солим, солим, солим. Еще Лена не жлобись, давай. Еще. Ну, а теперь накормили друг друга. -ла -ла -ла. Валера Лену, а Лена Валеру. Ребятки, Валера, корми жену. Корми жену. Ребята, пусть это будет последний раз, когда друг другу насолили. Дальше совет вам до да любовь. Отдавайте боярину и дружке. Где ты голоднее. А у меня к тебе вопрос. Вкусно? Да. Ой, Все точно. А брехун. Папа, ну дело молодое, да. поэтому выручайте, исправляйте положение, ну не знает дочь чем кормить э, мужа. Исправляйте положение, подлежите да, вашему зятю три ложечки мета. дайте ему. Валера, а ты принимай корову из рук родителей. Хозяин в семье, хлеб есть, соль есть, воды найдешь, слава да. богу, из крана течет, Значит, уже не голодные. Подкормить. Подкормить, три ложечки, так по чуть-чуть, без фанатизма. Есть. Ну а мы папу поддержим. М -м -м -м. Лена, учись как король. <свяк> Ай, молодец. Не жадный папа. Хороший. Не. Да. <свяк> <Точно>. <свяк> ну что ж, а теперь должна свекруха к невестке подвязаться. Тоже три ложечки меда молодой жене. Леночка, а ты кушай, не сопротивляйся, потому что жизнь штука сложная. Не всегда будет свекруха медом кормить. Во-всякому складывается. Аплодисменты нашей свекрушки.